Барсик. Барсик. Кс-кс-кс-кс-кс. А ну, кто идет чесаться? Иди. Она должна в собственном дерьме возиться, понимаешь? На коленях передо мной ползать. Прощение вымаливать. Ты меня понял? Это твоя должна ползать передо мной. Ты понимаешь, Сергей Григорьевич? Вы нормально себя чувствуете? У меня все больше всех. Сегодня сына хороню. Жена на таблетках.